Життя непросте, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення, щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Людина істота соціальна. Кожного дня ми взаємодіємо з іншими родиною, однокласниками чи колегами, сусідами, продавцями супермаркетів, водіями маршрутівок чи паркувальниками. Ми ніби всі живемо в одному світі, але одна людина, виходячи з під'їзду, зустрічає усміхненого двірника, чимну поштарку та доброзичливих колег. Інша можна щастить від порогу, гнівний вахтер, невдоволені пасажири, скажімо, 24-го тролейбусу, та й колеги тягають то каву, то цукор, причому із замкненої шавки. Дійсно, всі люди різні. Ми різні за життєвою філософією, характерами та звичками, за пріоритетами та способом життя. Нам подобаються люди на нас схожі чи навпаки не схожі зовсім, але які мають ті якості, які б нам хотілося мати комусь успішні, комусь сміливі, комусь щасливі. Але ж не кожна людина нам подобатися повинна, як і наш сенс життя не в тому, щоб бути милим кожному. Инга вот как называются люди, которые с самого утра перфоратором дом Соседи. А у Льва Анатольевича другая версия, которую я в протокол занести не могу. А хотите я так скажу, без протокола? А? Соседи – люди, еще поруч з нами не на меж за, от коллег. Життя під одним дахом передбачає спільні завдання. Десь спільний побут і які не які спілкування. Спілкуємося ми, проводять час разом наші діти. Сусіди частина нашого оточення, частина нашого життя. Але спілкування процес двобічний і його якість складають обидва боки. Тобто, ми з вами теж комусь сусіди, теж дієві особи першого плану. Можно обратиться к тебе с маленькой просьбой? друзья, вот такой сосед, вот ей якас мира да? Конечно, соседи это случайность, но отчасти только лишь отчасти. С другой стороны, на Кавказе говорят, что соседи это ближе, чем родственники, и это правда, потому что с родственниками мы иногда видимся раз в год, два раза в год, а с соседями мы живем, изо дня в день, каждый день. Поэтому в любом случае, раз это ближе, чем родня, то иногда, наверное, нужно быть и отчасти более снисходительными к соседям, и более терпимыми. Родне мы в априори прощаем много, а соседям вроде бы нет. Но надо, конечно, учитывать и нюансы, что с этими людьми не только вы с ними живете, они с вами тоже живут каждый божий день. Раньше я жила на... В съемной квартире. У меня была история одна с бабушкой, которая кидалась на меня чуть ли не каждый раз, там, может выбежать с ножницами запросто. И рассказывать что я плохо, что я мусорю, что э, я там могу где-то гулять, хотя я на самом деле такого не делаю. Я могу просто напросто ничего не делая, сидя дома неделю, э, выйти и на меня начнут рассказывать, что я проститутка. Когда я переехала уже на эту квартиру, это у нас коммунальная квартира, раньше это было общежитие, то меня начали раздражать другие соседи. Там до сих пор есть разборки по поводу там. Одна, одна печка на кухне, и там то не туда положил крышку, то кто-то что-то съел втихаря. Ну, куда без этого. Но самое интересное, эта кухня рядом со мной. И эти терки я постоянно слушаю. Особенно есть один сосед, ну, он получается слева от меня. И, ну, скажем так, пьет. Запросто в 2 часа ночи подойти и попросить. Презервативы Это, это так <laughs> это обидно У нас сверху многодетная семья Вот И а, они запросто могут Помой вылить на улицу Напротив окна и дерево растет И весь этот мусор Буквально весь Висит на ветвях И я открываю окно Естественно запах, ароматы все То ли это я такая, то ли это люди такие Я не знаю, что мне делать Мне это уже просто все достало с соседями недавно познакомились. У нас соседи из Азербайджана. Вы прям просто по больному бьете. Очень тяжело. Вот у меня соседка, ей сколько, 68 лет вроде. Не знаю, вроде как, не знаю, когда в Пасху бывает, я сам мусульманин. Я вот когда Пасха бывает у этой женщины, она, вот, не знаю, мне принесет Пасочку, не знаю, я не откажусь, спасибо скажу. Она мне принесет яйца, Пасхальные, тоже я не откажусь. Спасибо большое. Девочка, с которой я живу, она была моим другом. Мы стали вместе жить. Мы не просто не друзья, мы не здороваемся. Один раз как по шее получишь, один раз, и не будешь выпендриваться. Нет, мне не везет соседей. Может, я плохой сосед? Спасибо большое, Зинаида Евгеньевна. Все, спасибо. Все, в рукой руки пожали. Все. Я на 8 марта, кстати, тоже подарил там, туда-сюда. Там старшему парню 14 лет. Я захожу играть к нему в Xbox. Вот также мы очень познакомился с его отцом, они ходят и ради бильярд. Все нормально, она тоже у нее муж умер. Я вот стараюсь ее мужа заменять не в том смысле, а вот помогая там туда сюда. И, и люди из Азербайджана считают, что соседи это самая большая э, семья, так сказать. Наша героїня, ми не можемо передбачити, скільки і років, можемо так тільки собі щось домалювати. Але такі питання в неї спочатку, чи я така, чи життя таке, чи сусіди такі. Що тут? Може у цьому питанні і є напевно так? Дуже вопрос у героїні поставлен так, що може я, може сусіди, може бути життя. Наверно, всі три фактори мають місце. однозначно, что влиять на свою жизнь или на те обстоятельства, которые мы можем только через себя. Наверное, надо где-то посмотреть, какие у нее отношения с соседям. Да? слушая героиню, мы делаем заключение, что она, конечно, ну, не любит своих соседей, не уважает, да, то что она сразу э, принижает их, что говорит, они там ниже меня. Возможно, это так, возможно, она права, но э, они тоже люди и тоже здесь живут, и к этому надо более терпимо относиться и понимать, что дистанция комфорта должна быть для каждого человека. И когда они живут в столь близком пространстве, да, то есть гостинка или коммунальная квартира, то здесь нужно учитывать все стороны конфликта и соседи тоже пытаться самой как-то немножко смягчать эту ситуацию, где-то не реагировать, потому что даже вот то, как она описывает ситуацию, нужно судить, что она реагирует и утром включается в этот конфликт, и вечером, когда приходит после работы, включается в конфликт. Может быть, когда-то нужно перевести в шутку, где-то промолчать, где-то там по-доброму ответить, именно по-доброму, и тогда, возможно, и соседи немножко поменяют свою позицию к ней. Такие, может, популярнее типа Иисусе, Например, как довольна всем пенсионерка, як мы можем, такую продуктивную взаимодействие можно в такому выпадку случае сделать. Опять же, нужно исходить из личности того персонажа, с которым может возникнуть конфликт, да. То есть, если это пожилой человек, то, наверное, ну, скажем так, уважительная форма общения, более такая снисходительная к возрасту. Человек, который пожилой, да, он просто нуждается во внимании. И если к нему более внимательно отнестись, там, лишний раз спросить, как у него здоровье, как ваши дела, остановиться ровно на одну минуту. Это не отнимет у вас много времени. Но зато вы станете очень приятным героем ее жизни, и она будет к этому так относиться. Если же, конечно, вы проходите мимо, фыркаете или как-то там не реагируете на какие-то там знаки ее общения, то, конечно, Пожилому человеку нічого не стається, як <зас> вас записати вас в общем, в нівежливе, ні культурне, так далее. Да, і так и да, І уже вже добра не ді. Тобто ми можемо передбачити, що такі підете, наприклад, ось там якийсь діма ходить без шапки, тому він наркоманчик, хтось тому короткій спідниці, там теж якась можливо історія ніби пов'язана. Ми можемо передбачити, що це не від злості люди такі вигадують, а від дефіциту уваги до них Да, отчасти, ну, занятой человек, он обычно не, не знает даже, кто живет рядом, ходит там кто-то без шапки или в короткой юбке, да, а, или кому-то ходят гости, он даже не замечает, потому что он рано уходит, поздно приходит и живет своей жизнью. Это знают только соседи, которым нечем заняться. В основном это, конечно, пожилые люди. Поэтому, когда их жизнь ничем не наполнена, они ее наполняют какой-то информацией, которая уже, которая объективна, где-то субъективна. Поэтому надо быть просто более внимательными к этим людям. Почему нет? Надо достаточно одной фразы, как ваше здоровье. Или там сегодня такой дождь, или там какая-то погода. И уметь, и даже остановить этого человека. сказать, ой, ну, вы знаете, я тороплюсь. Но этого будет уже достаточно для налаживания какого-то светского диалога. инши, ты, возможно, вот такие агрессивный человек. Ну, любитель горячих напоев. Ну, если это агрессивный человек, который, мы говорим об агрессии какой-то, которая переходит границы, то, конечно, здесь вопросы уже юридического плана и к службам правопорядка. Да? А если мы говорим об агрессии, которая связана с психоэмоциональными какими-то там да, отношениями, то нужно избегать конфликта, да, иногда избегать даже просто контакта с этим человеком. Если человек сам провоцирует вас на какой-то контакт и какой-то конфликт, стоит прежде всего э -э, смягчить, да, то есть агрессию нельзя на агрессию отвечать агрессией, да, то есть нельзя выдавать вот эту эмоцию агрессии или там какую-то реакции такой вспыльчивой. Да, как только вы или переводите его в юмор или смягчать соглашательную такую позицию занимать видите хорошо да это не факт что вы потом будете выполнять но агрессии явной и конфликта вы все таки сможете избежать такие выпады у тебя музыка например ну шумная музыка конечно это если это музыка днем то это добрая воля соседа вежливо пойти попросить если он этого на вежливую просьбу не откликается видимо надо как-то по-другому начинать к этому относиться. Может быть, прислушаться, что это за исполнитель, как-то проникнуться этой музыкой. Если же это в неположенное время, то, конечно, на это есть законодательные какие-то регламентирующие да, то есть, э, законы. Но, опять же, Обычно, по опыту, люди знают, что если вежливо просить, если аргументировать как-то, то в основном и соседи тоже идут на встречу. Редко люди просто стоят в конфликтной позе и говорят, нет, я принципиально не буду ее выключать. В основном, конечно, люди идут на встречу, если их об этом попросить.